9 мая 2019 год. Город Уфа. Временно исполняющий обязанности главы Башкортостана Ради Хабиров в Парке Победы. Построили его в честь подвига советского народа в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. Находится парк в северной части столицы республики. Вечный огонь – одна из основных достопримечательностей Парка Победы. Его зажгли в 1980 году. В Парке Победы несколько памятников истории. Героям Советского Союза Александру Матросову имени Гали Губайдуллину, бюсты генералов-героев Великой Отечественной войны Минигали Шаймуратова и Тагира Кусимова, могила дважды Героя Советского Союза Мусы Гареева. Сегодняшний день, День Победы, 9 мая, особый. У вас какие чувства? Особое чувство, потому что это, наверное, такой в своем роде единственный праздник в истории нашей страны, в истории нашего народа. Ощущение гордости. Но самое главное, наверное, ощущение, знаете, все-таки такого, у меня нет такого милитаристского подхода к этому. Ощущение, это была большая трагедия на самом деле. Погибло столько много людей, мир тогда перевернулся. Вот это первое ощущение, все-таки мы должны сегодня вспоминать павших. Это же огромное количество людей, это просто невозможно просто представить разум. Вот. Ну и, конечно, ощущение победы, ощущение того, что мы должны молодежи эту победу объяснить, чтобы ее не потерять. Мы ее практически, я говорил, чуть не потеряли, эту победу, потому что ведь эта победа значила еще особое место и роль нашей страны в мире и, соответственно, нашего народа. Вот. Ее пытались у нас украть, объяснить, что принести роль нашей армии, принести роль советского народа. И я считаю, что именно благодаря президенту это не удалось сделать нашему. Вот. Владимир Владимирович довольно четко расставил акценты, и были приняты ряд, в том числе и правовых решений, для того, чтобы никто не смел опорочить нашу победу. Вот. А сегодня еще что важно, конечно, я говорю, молодежи очень много, вот это радует. И, конечно, дань уважения и отдать нашим ветеранам. Кстати, сколько у нас ветеранов осталось? Очень много. Еще... Около 1500. Да, представляете, да, у нас сколько их осталось, а с каждым годом эта цифра понижается. Это, естественно, процесс жизни, как говорится. Но вот тем, которые есть, они свидетели еще той победы. Нам надо брать у них интервью, их истории, фотографии, делать видео, насколько можно общаться, чтобы они общались с молодежью. Вот суть этого праздника. Ну и посмотрите, какая погода. Погода прекрасная. Да. Хорошего дня. Да, еще много мероприятий. Да. Всего хорошего. Праздник Ради Хабиров. Спасибо. Праздник. Картину сзади нарисованы. Да, смотри. Волшебство. Уфа особый город. Да, а ты особый город. Оу, здрасте. Привет. Конечно, можно. Айдача. Айда. Как зовут малыша? Аскарик Харуни. Аскарик. А сколько лет Аскарику? 3 года. Получилось? Расти большой, Аскарик. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо. Да не за что. У нас есть несколько школ, это Калининский район. Вот у нас юноармейское движение состоит из различных направлений. Это нашим моряков представляют. И именно вот в Орджоникидском Калининском районе создано большее количество классов. То есть это они прям в форме ходят в школах таким вот образом.
Борисович, вы вот спрашивали, Галин Олег Сергеевич, это руководитель Да, всех моряков вот этих. А вы сами моряк, да? Я сам капитан запаса морской пехоты. Морская пехота. Суворовец. Да, здорово вообще. Да. Сегодня 170 ребят представлено. Всего у нас больше 250 доп. Образования после учебных занятий. Они занимаются рукопашным боем, вывозятся на стрельбу, у нас прыгают с парашютом. Мы потом соберемся, потому что мы к следующему году парк Патриот-то сделаем. Вы в курсе это? Балкина. Готов полностью включиться. Да, потому что мы его делаем круглосуточным, как раз чтобы детей. И очень постараемся хорошие условия Спасибо, создать. Праздника. Спасибо большое. Праздника. Нам такая база нужна. Спасибо. Праздника. Сейчас мы к труженикам тыла подходим. Начинается выступление объединенного ансамбля песни и пляски Орджоникидзевского района. Поет заслуженный работник культуры Республики Башкортостан Павел Комич, танцует детский коллектив «Танцкласс». Мы замолкаем, глядя в небеса. Совет ветеранов Орджоникидзевского района, 51 участник. Здравствуйте. Сейчас я поздороваюсь. Здравствуйте. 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 Уфимский нефтяной и Шумбай. Здравствуйте. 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 Отдел полиции номер Да, 5. да. Здравствуйте. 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 С праздником. С праздником. Участник войны. Строю. Как здоровье? Здоровье. Ничего, потихонечку. Нормально пока еще. Сколько вам сейчас лет? Ноги-то вот не только. А сколько вам сейчас лет? Готов? Да. 94. А призывались откуда? С Уфы или с района? С Ижевского завода. Я на Ижевском заводе работал уже. В 43-м году призвали. А после войны уже к нам сюда вернулись, да? Но у меня супруга отсюда. Ну вот правильно, вот как Чесминского района. Чеченского. Ага. Я там супругу жизни не нашел в городе. Очень хорошо. Здесь нашел. А можно с вами сфотографироваться? Давайте. Дети традиционно в Орджоникидзевском районе принимают участие в акции «Платок памяти». Здравствуйте. С праздником вас. С праздником. Не только портреты, но и вышивают сами данные своих близких. Здравствуйте, с праздником. С праздником. С праздником. С праздником. С праздником. С праздником. Я эту руку год не буду мыть. Я тебе дам. Да, еще раз. Да, с праздником. С праздником. Байрамда. Байрамда. Это здорово. Добрый день. Директор. С праздником вас. Праздников. Байрамда. Просим пройти в музей. Да. Зайдем? Наш музей был построен в 2000 году по просьбе ветеранов Великой Отечественной войны. И рассказывает о вкладе Республики Башкортостан в победу. Ежегодно музей посещает порядка 60 тысяч человек. Большей частью учащиеся, студенты. В течение всего года организована у нас программа. Тематически вся тема Великой Отечественной войны и Башкортостана представлена в двух разделах. Первый этаж рассказывает о республике как тыловом регионе, вклад тружеников тыла. Второй этаж – боевые действия, участие в них наших земляков. Мы с вами находимся у карты Республики Башкортостан, на которых вкратце представлена информация о том, сколько человек ушло на фронт. 575 тысяч – это 41 по 45 год. Учитывая ранее призванных, более 700 тысяч человек ушло на фронт. 140 тысяч работало на предприятии. А ранее призваны, которые уже были в действующей армии, получается? 170-я дивизия, 186-я. Это те, кто прям с первых минут встретили войну на рубежах. Хочу продемонстрировать афишу той выставки, которая уже прошла в музее. Но самое интересное, что она сохранилась в истории нашего компьютера. Когда мы подносим к камере, можно получить информацию.
изначально засекречен. Носили его солдаты в специальном чехле, чтобы не выдавать истинную форму. Сама картинка выступает кодом, компьютер ее распознает. А я могу из дома зайти и ваш? Пока нет. Пока Но нет. мы сейчас участвуем в программе «Артефакт». В ближайшее время вы сможете через телефон. Тогда он будет полностью доступный, да. 97 тысяч двигателей было изготовлено в годы Великой Отечественной войны в Уфе. Этот двигатель, сам самолет подняли в Ленинградской области поисковики нашей республики. Двигатель уфимский, да? Да. Мужчины, когда ушли на фронт, мы ребятам объясняем о том, что подростки, дети, старики работали на предприятии. Вот он даже парус не достает, стоит на ящике с лопатой. Здесь у нас дважды Герой Советского Союза Муса Гасинович Гореев, 22 года, награжден 2 медалями в один день, 1 мая 1945 года, 250 боевых вылетов, ни одного ранения. Одно из заданий его было фотографировать результаты бомбометания. Он тогда рационализаторское предложение внес, с гашеткой совместил фотоаппарат, при нажатии на гашетку фотографии осуществлялись. После войны долгое время руководил ДАСом. Да. Здесь представлены 2 дивизии, 112-я башкирская кавалерийская и 214 стрелковые. Обе участвовали в Сталинградской битве. 78 героев Советского Союза из одной дивизии. И вот на этом стенде они представлены, все фамилии. Спасибо. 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 Здравствуйте. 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 Праздником вас. Праздником. Здоровья, всех благ. Вам тоже здоровья, все, благополучия. Нашей красивой республики Башкортостан. Я письмо вам написал. Подразделение особого риска России. Как это? Подразделение особого риска Российской Федерации. Хорошо. Я к вам письмо написал, вы хорошо. меня примитесь? Приму обязательно. Братья, возложили цветы, посетили музей. Какие мысли у вас? Знаете, как погружение какое-то в те события того тяжелого очень времени. И очень хорошо, что музей есть. Музей довольно, сегодня сказали, что порядка 80 тысяч ребят сюда придет смотреть. То есть, потому что это тоже проникновение в то время, понимание того времени. Там есть такая очень тяжелая экспозиция, где маленький мальчик за станком стоит. Это как раз на нашем заводе, который изготавливал авиационные двигатели для наших военных самолетов. Там не было взрослых, и мальчишки им ящик подкладывали, они потому что не дотягивались, они там стояли. Вот она жизнь такая была. И это ужасно, конечно. И с одной стороны, но это наша победа великая. – 9:45. Через 15 минут на проспекте Октября начнется торжественный парад, в котором примут участие военнослужащие воинских частей Уфимского территориального гарнизона, учреждений силовых структур, курсанты и кадеты учебных заведений. Ради Хабиров принимает парад. Памяти солдат и офицеров, живым и павшим посвящается. Воинам-победителям слава! Парад! Под государственные флаги Российской Федерации, Республики Башкортостан, знамена победы! Смирно! Брат! Смирно! Для встречи слева! Накреп! Командующий парадом, выпускник Киевского высшего общевойскового командного училища имени Фрунзе, полковник Керим Идрисов. Товарищ полковник, войска Уфимского гарнизона для парада вознаменования 74-й годовщины победы в Великой Отечественной войне построены.
командующий парадом полковник Идрисов. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 74-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Товарищ временно исполняющий обязанности главы Республики Башкортостан, войска Уфимского гарнизона, во знаменование 74-й годовщины победы в Великой Отечественной войне построены. Начальник гарнизона полковник Порохня. Слово имеет временно исполняющий обязанности главы Республики Башкортостан Хабиров Радий Фаритович. Дорогие товарищи, поздравляю вас с 74-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Ура, товарищи! Равнение направо. Шагом. Марш! Торжественное прохождение открывает взвод барабанщиков Башкирского кадетского корпуса Приволжского федерального округа имени Героя России Александра Достовалова. Художественный руководитель Антон Кириченко. В составе знаменной группы лучшие кадеты школы-интерната имени дважды Героя Советского Союза Мусыгареева. На площади парадный расчет 12-й отдельной гвардейской Кёнигсбергско-Городокской краснознаменной инженерной бригады. Командир парадного расчета гвардии подполковник Фарид Абдразаков. Сформированная в 1942 году, инженерная бригада принимала участие в сражениях Великой Отечественной войны. Торжественное прохождение военной техники времен Великой Отечественной войны открывает автомобиль ГАЗ-67. Отечественный легковой внедорожник, который приобрел известность под прозвищем Иван Виллис. За рулем этой машины дорогами войны прошел уроженец города Белебей, кавалер ордена Отечественной войны второй степени, старший сержант Гореев Габдрауф Саликович. На площади самый массовый танк времен Великой Отечественной войны. Танк Т-34, сыгравший решающую роль в сражениях под Москвой, Сталинградом, на Курской дуге, под Берлином. На легендарной 34-ке сражался уроженец Иглинского района, Герой Советского Союза, командир танка гвардии лейтенант Анискин Михаил Александрович. Давайте подойдем к ветеранам. Они у нас где? Здравствуйте. Здравствуйте. С праздником вас. Спасибо вам большое. Доброго всем здоровья. С праздником вас. С праздником. С праздником. С праздником вас. Здравствуйте. Они живы в воспоминаниях ветеранов. С праздничком. С праздничком. Это дед получается, да? Серебряный волонтер наш, Андрей Васильевич Шерев, о котором вы говорите, да? И наш родной. Меня не оставляет. Коллега, я знаю. Удалось покататься? Танк bilan bo'ldimi? Bo'ldimi? Mesela поздравительный bergan yotlarmikan deb qo'ygan. Keldi. Oldim, rahmat sizga. Rahmat olsun. Og'rimaysiz. Baramlar sizga. Не удалось изолировать. И празднование дня. Вы идете с семьей, да. Все вместе. Да. Где будете вклиниваться в бессмертный полк? Ну, где-нибудь там, потихонечку. А кто у вас? Это мой дед. Вот, это дед моей жены, соответственно, Карины. Вот. Акция «Бессмертный полк» уже не первый раз. Какие чувства вызывает? Ну, знаете, вот это все-таки такая дань памяти
нашим предкам, нашим дедам, которые, соответственно, обеспечили, победили в этой войне. Вот. Поэтому самое главное чувство благодарности. Вот. И это совсем мало, что мы можем для них сделать, да? Что вот пройти по центральной площади. У меня дед в Уфе-то был или не был, я даже не знаю, может быть и не был ни разу, он жил в районе. Но вот для него, хотя бы даже уже когда его здесь нет в этом мире, вот мы несем, вот он как бы проходит с нами. В этом смысл этой акции, мне кажется. Вот. Дань уважения, дань памяти. Спасибо. Спасибо. Праздником. Давай. А что ты делаешь? Сейчас. Ай, вот дедушку покажи. Чего, куда спешишь? Ну так тогда, потому он если первый участвовал, он с войны-то за 40 ему было уже, да? Да. Поздравляю вас и вас нас тоже. с праздником. Дай Бог здоровья и мирного неба. Спасибо. Дай Бог, да, это правильно говорить. Спасибо. Вам спасибо. Спасибо. Спасибо, что сейчас пойдем сюда. Кирилл, Егор. Рафич, вы сегодня необычно, не впереди колонны, как всегда, вклинились в совершенно неожиданном месте. Почему так решили? Ну, вот эта акция такая, знаете, здесь не должно быть каких-то, знаете, чиновничьих колонн. Это чисто человеческая, людская инициатива. И здесь нету кто первый, кто последний. Это вообще, в моем понимании, бессмертный полк – это одна из самых ярких инициатив нашего народа, гражданского общества вот за последние десятилетия. Поэтому здесь вот идет большая семья. Рядом с супругом? Да, конечно. Не будем вам мешать. Расцветали яблони и груши, туманы над рекой. Выходила нами Катюша на высокий берег над рукой. Рафич, я знаю, что вы дома вслух читаете книжки с семьей. Да. А читаете ли вы книги исторические, вот о временах Великой Отечественной войны? Рассказываете ли вы детям? Знаете, нет, детям я не рассказываю. Ну, сейчас так, у меня дочери уже большие, и, как говорится, они уже, у них другие интересы. У меня старшая уже мама двоих детей, а маленький, он еще, Фаритик, он еще совсем маленький. Еще 2 лет. Еще 2 лет. Ему пока про мишек, про зверушек все интереснее. Поэтому я читаю, я вообще по истории Великой Отечественной войны могу считать себя неплохим экспертом. Я люблю историю, как любой, наверное, мальчишка. Вот в свое время читал. Да, много. Дай вот эту. Портрет. О, давай. О, давайте. Всех с победой! Спасибо большое. Спасибо. Здоровья. Спасибо. Спасибо. С праздником. Башкиры очень много внесли, большущий вклад внесли в победу. Более 700 тысяч людей участвовало в войне. И вот если представьте, 322 тысячи погибло. 300, да. Это вот представьте, что, условно, Стерлитамак плюс еще прихватите Ишимбай, вот примерно. Вот их просто нету, да. А вот это страшные вообще потери. Потери, каждый второй практически не вернулся. Это страшная цифра. Ну вот сейчас очень много разговоров идет о том, что мы делаем для укрепления, скажем так, нашей страны, как мы относимся к новому поколению. А вот ваш сын служить пойдет? Конечно. Я вообще считаю, что каждый мужчина должен служить. Вот, которым по здоровью это положено и так далее. Знаете, это небольшая... Он должен служить. Любой мужчина должен служить. Еще раз говорю, есть у него показания по здоровью, есть и так далее. Все-таки наша армия сейчас становится гораздо лучше. И ребятам становится интереснее. Ведь важно еще,
Вот мы же сталкивались с периодом, когда лет 15 где-то назад служить в армии было непрестижно, и откашивали от армии, вот такое понятие было. Сейчас вот у нас нет проблемы с призывом. У нас ребята идут на призыв, поэтому вообще не проблема, мне кажется. Потом служить 1 год, раз. Второе, армия становится еще другой, чище. Она и нравственно чище другая. Вот, знаете, всех родителей, вот я же тоже родитель, я вот думаю, пугают неуставные отношения и так далее. Вот, слава богу, мы от этого потихонечку избавляемся. И армия — это просто школа мужества самая настоящая. Ну вот то, что армия становится другой, это не значит, что она становится слабее. Она становится сильнее, я бы сказал. Понимаете, как вам сказать? Ведь армия — это продолжение развития общества. И сейчас армия — это вообще... Сейчас артиллеристы, танкисты, они управляют пультами. Там операторы, у них даже сейчас называется не стрелок, а оператор, например, да? Поэтому вот так. Спасибо еще раз. Давайте, Аллах. Мен Кумуртаудан. Аема. Меня мотаем Герой Советского Союза. Серьезно? Я послушаю. Легионеров. Мам, костюм можешь? Потлаем. Карина Владимировна, кто у вас, скажите, пожалуйста? У меня мой дед Бабаян Иосиф Рубенович, который прошел всю войну, был танкистом. У вас семейные традиции, ваш дедушка, Радия Фаридовича дедушка, обсуждаете? Да, конечно. С тех пор, как мы вот познакомились с Ради Фаритовичем, для нас чтить память наших дедов было раньше по отдельности в каждой семье, а теперь это наша одна семья, и мы чтим так же, как я его дедушку, так же он и моего. Акция трогательная, слезы наворачиваются. Очень трогательная, и я считаю, что это такое важное дело, которое мы делаем не только для них, кто уже ушел, и чтим их память, а еще для наших детей, которые видят пример, как нужно чтить и уважать память людей, которые отдали за это мирное время свою жизнь. У вас «Истории Победы», значок на груди. Это акция, которую вы инициировали и которая успешна, уже можно сказать. Потому что дети записали интервью с ветеранами. Да, дети записали интервью с ветеранами. Все, кто был причастен к этой акции, были поражены, какое количество интересных историй, роликов они обнаружили и вообще выяснили, что происходило во время войны. И многие дети сказали, что даже до этой акции они не знали о войне вообще практически ничего. Можно мне задать такой вот вопрос, который давным-давно меня вот немножко мучает? Наша программа «Республика Лайф» идет с хэштегом «Дома». Да. Для вас Башкортостан дома? Вы знаете, сейчас да. Сейчас да, потому что когда мы возвращались, вот недавно были в поездке и возвращались, мы уже сказали, хотим домой. И это сказала я. Поэтому, значит, он стал для меня домом, внутри, в душе. Мы очень рады. Спасибо. С праздником. С праздником вас. Не устали? Спасибо. Не устали. Устали? Здоровья Сам вам. идет, нет? Здоровья вам. Спасибо вам, тоже доброго здоровья. Есть вода? Акция «Бессмертный полк» в этом году все-таки очень масштабная. На следующий год продолжим? Да, обязательно. Вот мы сейчас, знаете, что еще людям, вот мы даже вот мнение людей узнавали сейчас потихонечку. Ну вот, все-таки мы большая очень республика. И я считаю, что не готов сказать вот окончательное решение. Может быть, нам делать парады каждый год. У нас есть воинские гарнизоны. Парады у нас же есть парады. Ну, понимаете, вот мы обычно парады проводят раз в 5 лет. Вот у нас последний парад вот, был 4 года назад. Следующий обычно проводят через каждые 5 лет. И вот нам можно задуматься, если это не будет отвлекать как бы и силовиков от работы, но вообще ведь та молодежь, которая сегодня прошла, там было много молодых, торжественным маршем вот перед сотнями тысяч уфимцев, для них это память на всю жизнь. Понимаете, это честь большая. Поэтому, может быть, для их семьи честь. И для их семьи. Так, собственно, если мы хотим вот собраться с генералами нашими и подумать, у нас все для этого есть. Потому что вот этот парад, ну,
Я в нем не увидел ни одного недостатка. Коллеги военные говорят, нет. И нужно, значит, четче шаг, много выше и все прочее. А для людей это такой большой праздник был. Праздник. Вот. Поэтому вот так. И «Бессмертный полк» — это уже акция, мне кажется, на века. Уже наши дети, наши внуки будут ходить, и они будут уже... Это же как здорово было. Вот я, например, своего прапрадеда не знаю, да? А это дает ему возможность, там, Фаритику моему, да, через какое-то время, или сыну Фаритика моего, через какое-то время нести вот фотографии и так далее. Радик Фаридович, несколько минут остается до салюта. Праздник Дня Победы в Уфе, в Башкортостане заканчивается. Можно ли подвести итог? Каким был этот день? Я вот сухими фактами могу оперировать. В Бессмертном полку приняло участие беспрецедентно большое количество людей, наших жителей. Порядка 450 тысяч человек. Представляете, да, по всей республике. Вот мы сейчас подводим итоги. Что очень важно, я боюсь сглазить, да, еще день не завершился, но практически ни одного тяжелого случая административного или уголовного правонарушения. Вот это для меня даже, наверное, самый важный показатель. Ну, а сама атмосфера, что о ней говорить, вы сами видите, любой здравомыслящий человек понимает. Поэтому, праздник удался, и большая управленческая команда поработала хорошо, и я сегодня своих коллег поблагодарил. Ну что ж, благодарим и мы от имени жителей вас, и с праздником. Спасибо.